Палка, которой ты побьешь отца, когда-нибудь понадобится твоему сыну. Человеку всегда чего-то недостает. Никогда не завязывай дружбы с неиспытанным человеком. Плохой человек в долгу не останется, сделавшему добро дом сожжет. У жениха должен быть мешок золота и мешок лжи. Только перед смертью человек узнает, что ему надо было делать. Бездельник хуже чучела, чучело хоть зверей пугает. Если не ответишь тому, кто бьет тебя, он так и не узнает, есть ли у тебя руки. Матери сын нужен, а сыну жена нужней. Хозяин жены муж, хозяин мужа – долг. Кому доверяешь лошадь, тому доверяй и жену. Женщина всегда выбирает того, у которого с виду три ноги. Кого называешь князем, тот примет тебя за холопа. Помни, от рта до уха всего четыре пальца. У плохой жены муж рано седеет. Легкость ума, тяжесть ногам. У кого много недостатков, тот их легко находит и у других. Кто откладывал обязанности на завтра, жил завидуя желанному. Кому сделают люльку, тому и гроба не миновать. Лучше жить в нужде, но быть человеком, чем жить в достатке, но быть свиньей. Погибло наше плохое, пусть сгинет и чужое хорошее. Когда собаку хотят убить, говорят, что она бешеная. Если хочешь врать, сваливай на мертвого. По части живота и детей все люди одинаковы. Хороший хрен на улицу не выбрасывают. Жену, которую выставили через дверь, в окне должна искать вход. Если купишь ненужное, скоро продашь нужное. Если б даже с неба сыпалось золото, все равно были бы бедные люди. Женский род на многое способен. Либо равным в дружбе быть, либо вовсе не дружить. Хочешь мне добра, сделай его в мой черный день. Плохому сыну после женитьбы лицо матери уродливым показалось.
уважишь дурака, и он подумает, что его испугались. Баран всех бодает, кто на овцу его взгляд кидает. Кого бронят 100 человек, тот и стоит 100 человек. Покупая дом, выбери соседа. Камень там, куда брошен. Девушка там, куда выдана. Кто просит, один раз осрамится, а кто не дает, дважды. Пока умный раздумывал, глупый гору перешел. Не смотри, кто писал, смотри, что написано. Похвали старого, но выбери молодого. Чего в дом не внесешь, того из него не вынесешь. Как скот накормишь, так и молоко получишь. Когда лгун правду говорит, никто не верит. Какой прок, что корова дает много молока, если она его разливает? Гриф сперва смерит свою глотку, а потом проглотит кость. Каждый думает, что его кулак каменный. Любящих детей любит Всевышний. Лучше кончик, чем ничего. Глупец тот, кто начинает плясать после окончания плясок. Человек человеку всегда понадобится. Не держащий честь и достоинство ингушский сын хуже врага и плохого правителя. Пока человек не умрет, его дела не видны. Жена хороша чужая, а лошадь своя. У одного 9 шуб, а 9 других без шубы. Кто на свою силу надеется, не угрожает. Бродячие собаки и кость может перепасть, и палка. Одни живут для того, чтобы есть, а другие едят для того, чтобы жить. Выше поднялся, дальше падать. Ишак Ишака ослом назвал, Ишак от слова в пропасть упал. Невестка невестку не любила, а свекровь их обеих. Красивая жена хороша по соседству. К кому привыкли, к тому нет уважения. Сидящему и стоящему почет не одинаковый.
Бог ничего не дает человеку. Нет и да, братья. Не туда иди, откуда свет виден, а туда, откуда лай собаки слышен. Пусти свинью на гумно, она до верха доберется. Если бы среди людей не было ослов, тогда осла и за 100 рублей не купить бы. Соревнующиеся богатеют, а строящие друг другу козни разоряются. У кого нет овец, у того и нож тупой. Если вглядишься в молоко, найдешь черные пятна. По одежде мужчины можно узнать, какая у него жена. Малодушного человека деньги разоблачают. Неисправимый для своих горе, а для чужих смех. Если бы ты знал, где упадешь, подослал бы ковер. Если ты молод, будь как молодой. Если ты дед, будь как дед. Рты у многих одинаковы, головы у всех разные. Не бойся зимы, за которой идет весна, а бойся осени, за которой идет зима. У бросившего работу останавливаются челюсти. Яд лечит ядом. За смехом всегда следуют слезы. Если хочешь сказать слово, посмотри сначала на того, кто его будет слушать. Лентяй сидя спит и лежа работает. Из козьего рога не получится рукоятка, сын сестры не заменит родного сына. Хорошее слово и кинжал отведет. Жеребенок становится конем, а парень мужчиной. Для голодного и соль с перцем – хорошая еда. Из страха перед людьми трудно говорить правду, из страха перед совестью – ложь. Кто бросает грязью в солнце, тому она падает на голову. У мудрого завистников много. Если не было счастья у отца с матерью, то не бывать ему и у детей. Кого не замечают, тот покашливает. Не верь даже родному брату, а верь своему кривому глазу. Кто излишествует, потом камни лижет.
где нет твоего дела, туда не суйся со своей лопатой. Хороший конь недолго живет. Если спор кончается дракой, то посторонний страдает. Съеденное и выпитое – наше, остальное – чужое. Пришел просить кислое молоко, а чашку свою спрятал. Если огурцу не суждено стать хорошим, он растет крючком. Все, что уносит на тот свет – болезнь. Кто надеется на соседа, останется без ужина. Вору краденое грошом кажется, хозяину – рублем. Даже игла может доставить человеку и приятное, и неприятное. Нож корову освежевал, а на хвосте сломался. Правдивый всех считает правдивыми, лгун думает, что все лгуны. Когда долг твой дойдет до тысячи, ешь плов с курицей. Тайна, известная троим, уже не тайна. Мой враг – моя совесть. Лучше иметь по одному родственнику в каждом ауле, чем один аул, полный родственников. Кому сделаешь добро, тот в тебя камень не швырнет. Случилась беда, все на немого свалят. Мать наставляла свою дочь, а дочь мух считала. Ум, которого не было в молодости и в старости не будет. Хочешь сберечь голову, языком не мели. Находясь на корабле, не спорь с корабельщиком. Кто будет человеком, того видно, когда он ростом еще с кнутовищи. От большой головы пользы не будет, если внутри ее мозг не кипит. Собака торопилась, щенят слепыми родила. Малыша, упавшего с осла, не сажай на скакуна. Все хорошее от Аллаха, все плохое от людей. Когда большая звезда бледнеет, маленькие становятся совсем невидимыми. Если не знаешь, спрашивать не обидно. Как начнешь, так и кончишь. Где нет коня, там и осел, конь. Большое богатство человека в собаку превращает.
где не можешь скосить охапку, там не ставь скирду. Что делаешь с опаской, на том не осрамишься. Много не захватывай, поднять тяжело будет. Идущий впереди, мост для идущего позади. Хорошая дочь стоит двух плохих сыновей. Сколько языков знаешь, столько в тебе и людей. Хочешь услышать правду, дай высказаться. Несчастна доля того, у кого мачеха. Если орел часто бьет крыльями, крылья ломаются. Стой позади кусающего, но впереди легающего. Кровь смывается не кровью, а водой. Сделанное 10 ударами, портит одним. Жить на авось, что вовсе не жить. Чем больше чабанов, тем больше гибнет овец. Пеший всегда смеется над всадником. Барана, попавшего к чужому пастуху, считай зарезанным. Муж хорош, и жена хороша, и муж хорош. Пастухи телят и те старшего имеют. Сталь закаляется в огне, человек в борьбе и трудностях. Пес, пытавшийся вырвать кость у другого, остался без челюсти. Сытый думал, что товарищи его тоже сыты. Когда приходит голод, уходит стыд. Если на стол лишнюю пищу поставишь, его ножки от этого не заболят. Стонет тот, на кого дерево свалилось, стонет и тот, на кого лист упал. Землей вынутой из ямы, не заполнить ту же яму. Девушка с красивыми глазами и в сердце доброту имеет. В семье ребенок старше всех. Есть вместе вкуснее, работать вместе веселее. Не все красное, что ты видишь, мясо, не все белое, что ты видишь, сало. Кого сдружила выгода, те век будут ссориться. Кто раньше умер, того раньше и на кладбище несут.
богатство, грех перед Богом, бедность перед людьми. На дружеское слово дружески и отвечать надо. Не женись, если расхваливает мать, а уважают соседи, не упускай. Чем даром сидеть, лучше попусту ходить. Наказ старшего послушаешь, больше в жизни увидишь. Родители для детей, а дети для себя. Перепуганного всадника долго не преследуй. Своя дочь лучше, чем чужой сын. С ласковым словом можно и горного оленя подоить. Вовремя посеянное вовремя всходит. У прилежного кровь играет, а у ленивого стынет. Умей обойтись с глупым, а умный сам с тобой обойдется. Желудок пуст, ноги без движения. Жадный человек смелостью не обладает, смелый человек щедростью полон. Умный сам замечает свою ошибку. Если к чистому прибавить нечистое, все загрязнится. У чужой еды и вкус чужой. Бурный ручей до моря не доходит. Без навоза и влаги цветы не растут. Болезнь приходит через проушину колуна, а уходит через ушко иголки. Кто не знает, как работать, для того работа не кончается. Пойдешь за правдой, ослепнешь. Пойманный заяц лучше зайца, которого надо поймать. У хорошего отца хорошего сына не бывает. Кто начал, тот должен и кончать. Кто в вышину, кто в глубину стремится, но большинство идет куда-то вкось. Говори подумавши, садись оглядевшись. Сказать не знаю, не стыдно, стыдно ерунды наговорить. Чем неправду говорить, лучше молчать. Добро следует за добром, зло за злом. Когда дерево старится, оно делается червивым. Между мужем и женой не становись.
Кто не может скрывать свои мысли, тому не бывать властителем. Молчаливая кошка опаснее мяукающей. Пока сам не состаришься, не поймешь старого. Кто не уважает людей, того люди съедят. Если фундамент криво положен, то дом будет кривой. Кто говорит правду, тот держит наготове коня. Кто не знает ни добра, ни зла, тот думает, что он все знает. Собака, что не кусает, издалека лает. Осталось дело до завтра, считай, что застряло. Лошадь познаешь, когда она устала, мужчину познаешь, когда он обеднел. Если слово много раз повторять, оно станет горьким. У бедняка, пытавшегося пересчитать чужое богатство, кончился керосин в лампе. Глаз пуглив, а рука смела. Если хозяину не весело, то и гостю скучно. Стремись завоевать не мир, а его знания. Если даже юноша слеп, матери он кажется зрячим. У лжи одна нога огневая, другая — восковая. Два соседа корову доят, и то по-разному. Два глаза одного человека, и те бывают не одинаковы. Впереди хорошего, плохое, впереди плохого, хорошее. Любящий девушку влюбляется в ее мать. Волк подыхал, овца резвилась. Про сегодняшнее завтра, завтра скажут, сегодня. Чтобы сердцу угодить, неважно, маленький подарок или большой. Кто зло делает, для себя, кто добро делает, тоже для себя. Кто не стыдится сказать, тот и сделать не постыдится. Начало работы терпкое, конец ее — сладок. Что говорят взрослые, то дети повторяют. Проголодавшись, думаешь, что никогда не наешься, а наевшись, думаешь, что никогда не проголодаешься. Хоть криво сиди, но правду говори. Ленивая рука покоится на пустом желудке.
жизнь невежды хуже смерти. Кто ленится, тот не расцветет. Сто раз сделаешь добро, хорошо, на 101-й не сделаешь, все пропало. Лучше иметь умного врага, чем глупого друга. Начиная жизнь, человек плачет, кончая, стонет. Сначала умри, потом я тебя полюблю. Кто своего места не знает, тот без места останется. У счастливца и осел рожает, как ослица. Видишь голову медведя, не ищи его след. Хозяин, у которого за дверью находится баран, не испытывает недостатка. Пошел быком, а вернулся коровой. Каковы родители, таковы и дети. Победитель победителя всегда сыщется. У того, кто хотел далеко шагнуть, брюки по швам распоролись. У слабого язык длинный. Голову повязывай, пока она не разбита. Лентяю, день длинный, трудолюбивому, дня не хватает. Хочешь спастись, ног не жалей. Красивая женщина сама себя стережет, а некрасивую должен стеречь муж. Хану и на мельнице пир, ослу и на перу поклажа. Поведи меня туда, где делающий добро добро нашел. Те дни гадки, когда свой пес хватает за пятки. Железо в огне закаляется, а человек в нужде. Куда прошла голова кошки, туда и туловище пройдет. Свекровь и сноха из одного кривого ребра сделаны. Будучи сытым, не отправляйся в путь без пищи, в ясную погоду не выходи в путь без накидки. Человека, кроме земли, ничто не насытит. Настоящий мужчина славится хорошими делами, а плохой человек никчемной болтовней. К чужому поспеши в беде помочь, а на пир к нему не торопись. Если не с кем посоветоваться, положи шапку и посоветуйся с нею. При плешивом не доставай гребешок.
Если худую скотину выкормишь, то губы намажут жиром, а дурного человека воспитаешь, то он только лягнет. Плохое не прячется, а хорошее не показывается. Всякое дело имеет конец. Если ты прав, ты силен. Медведь на лес сердился, а лес того и не ведал. Кто соврет, тот и украдет. Прошедшее не вернется, потухшее не загорится. Общее согласие укрепляет дом, совместная еда вкуснее. Кто не видит тебя, пока ты сидишь, не заметит тебя, когда встанешь. Черная шерсть от стирки не белеет. Большая мельница малой водой не вертится. Сказали, что гора посетила гору, поверь. Не верь тому, что у человека изменился характер. Большое счастье можно обратить в большое несчастье, а несчастье обратить в счастье. Злой и тот, кто добр только для себя. Кто гонится за многим, тот лишится и малого. Над кем посмеешься, тот над тобой посмеется. Не верится, чтобы стрекоза орлиные яйца несла. Волк набивает оскомину от недобытого мяса. Битая посуда два века живет. Кого не хотят в попутчики, того зовут мимоходом. Где не выслушивают, там правда пропадает. Кто чужому счастью завидует, тот своего не увидит. Чем плохое стадо, лучше одна хорошая корова. Будешь сладким, проглотят, горьким, выплюнут. Огню все равно, своего он сжигает или чужого. Для обжоры что пир, что поминки, все равно. Лесу и темной ночи не доверяй своей тайны. И сытый поп хуже голодного волка. Горбатого могила исправляет, но иногда и она бессильна. Человек не может пройти, не оставив следа. Если 9 мышей потянут,
то могут сорвать крышку с катки сыра. Неумело посаженное дерево высыхает. Вещи нравятся свои, жены – чужие. Хорошему нраву учись на примере безнравственного. Сначала посмотри, кто тебя слушает, а затем начни свою речь. Кто не имеет брата, обнимает палку. Слишком хорошо, тоже нехорошо. Человек захочет, на голой вершине цветы зацветут. Нет такого, кто никогда не ошибается. Волк, что меня не трогает, пусть живет хоть 1000 лет. Дерево держится корнями, а человек – родственниками. Глупец сам себя обнаруживает. Тянулась лягушка, чтобы как змея длинной стать, и лопнула. Нет ничего дороже доверия. Брата лишнего не бывает. Слово с языка, как из винтовки пуля, не поймаешь. Кому нет дела до тебя, тому о своей головной боли не рассказывай. Много знает немного живший, а много видевший. Съешь целый сад, съешь одну виноградину, грех одинаков. И дурак умен, пока молчит. Чужой мертвец спящим кажется. Сделай добро волку, а он тебя сожрет. У бегущего вора одна дорога, а у тех, кто за ним гонится, тысячи. Свинья звезд не видит. Одна печаль заставляет забыть другую. Глупый свои запасы съедает сразу. Высоко торчащий колос часто бывает пустым. Плохая весть быстро разносится. И капкан, если не обманет, то не поймает. Тот, кого обокрали, 100 грехов совершил, а тот, кто украл, 1. Куда взглянет солнце, брось семя, там, где бросишь семя, будет тень. Чужая жена всегда красивее своей. Кто ищет, тот и находит.
кто-то масла поел, а на другого понос напал. Слишком умный, брат безумному. В одну могилу двух покойников не кладут. Кто не болел, тот не ценит здоровье. У имеющего одного барана одна беда, у имеющего 100 баранов тоже одна беда. Всмотрись в лицо человека и отдай ему его долю. Получится, хорошо, не получится, еще лучше. Не старайся для себя как мотыга, не старайся всегда для других, как тяпка, а будь с людьми туда и сюда, как пила. От кого родишься, на того и похож. Плохая дочь лучше хорошего сына. Излишняя святость и Грецию погубила. Легче осла поднять на крышу, нежели дурака вразумить. Если старший воспитан, то и младший воспитан. Сколько у человека сыновей бывает, столько он им имен даст. Чем худая жизнь, лучше добрая смерть. Дружных шкурка ягненка укроет, а недружных и бычья шкура не спасет. Не смейся над тем, кто падает первым. У бездетной женщины ребенок не плачет. Кривое бревно река на берег выбрасывает, а прямое — уносит. Как замуж выходить, так старшей дочери, а как пол подметать, так младшей. Бить, так бей, чтобы не очнулся. При голоде богачи жиреют, при болезнях шаман жиреет. Бессильный всем враг. Если слово поставить на ноги, то оно подобно быку, а положишь, подобно вше. По ком сердце болит, тому и рука дарит. Кто боится волков, тот не держит овец. Ложь, словно мелочь, спрятанная в кармане. Не удалось барину вскочить на коня, начал он поносить конюха. Молодой растет, старый дряхлеет. Заботься о лошади, но и вола не забывай. Кому ты не мил, для того у тебя не голова, а головище. Козленок блеял дожил, ягненок молча подох. Лучше сегодня курдюк, чем завтра баран. Хорошие качества людей, их множество. У невезучего и мясо не варится.
тело – украшение для костей, одежда – украшение для тела. Если один и тот же мужчина обманет тебя трижды, ты глуп, если в одну и ту же яму упадешь три раза, ты слеп. У говорящего правду, у дверей должна быть наготове лошадь и одна нога в стремени. Волка встречай по волчьи, лису, по лиси. Невыполнимой работы не бывает. Каким тебя видят, таким ты кажешься, каким кажешься, таким и считают. Бедному только и остается, что усы покручивать. Кто не знает начала, не понимает и конца. Первый кусок всегда вкусный. Чем у пастуха младшим, лучше у свинопаса старшим быть. У плохого мужа умная жена всегда дура. Если разбить голову, хвост сам успокоится. Бывшее – плохо, ставшее – хорошо. В мутной воде дна не видели и говорили, что она бездонна. Если отец дрочлив, то и сын его будет дрочливым. В яму вырытую для других попадешь сам. Если брюхо сыто, хлеб сырым становится. Покойников хоронят по очереди. Правый глаз не любил левого, поэтому между ними нос оказался. Сядешь на чеченскую арбу, пой чеченскую песню, на кумыкскую, пой кумыкскую песню. Что не сказал во время посева, того не скажешь во время жатвы. Из-за одного человека приходится считаться с тысячей другими. Пустая телега сильно гремит. Богатство слепо, оно словно муха, то на навоз садится, то на розу. Кто в детстве врал, тому и взрослому не поверит. Выброшенную золу вновь в дом не заносит. Когда много чабанов, среди овец падешь. Солнце одинаково пригревает и цветок, и навоз. Медведь кусает того, кто его вырастил. Если стадо повернется, хромой баран впереди окажется. Семи зятьев и мышь не боится, а двух братьев и медведь боится. Начать без страха, все равно, что победить. Если наступишь на хвост собаки, то она укусит. Кто правду теряет, свою жизнь сокращает. Что себе в миску накрошишь, то и в ложке у себя найдешь.
заблеешь, волк утащит, не заблеешь, чабан зарежет. Поднимающий тяжелый камень не собирается бросить его в кого-нибудь. Появится заря, взойдет солнце, закукует кукушка, зазеленеет трава. Без отца – сын хозяин, без матери – дочь. Лучше стать пастухом чужого стада, чем просить милостыню. Лучше не надо мне коровы, только бы у соседа не было двух. Ночью ложись, днем вставай, не следуй привычкам совы. Прежде чем жениться на девушке, посмотри на ее мать. Когда вырастает красивая дочь, становится известным имя отца. Сын видит много такого, чего не видел отец. Согласись на малое, получишь большее. Прихоти князя, плач крепостного. Две чесоточные лошади, друзья. Не брони и не хвали того, кто не испытан тобою ни в деле, ни в пути. Детеныш мыши грызет мешок, детеныш волка дерет овцу. Когда перевелись собаки, шакала стали на охоту брать. Если одна овца прыгнет с утеса, то и все прыгнут за ней. Без копейки рубля нет. Открой дверь у себя, и у других открытыми найдешь. Делай для другого, учись для себя.